Привет! Сегодня мы с Агатой решили устроить фестиваль Нет, храпа. нет, я чигал опять. Ничего не понял. В общем, мы сегодня решили устроить фестиваль храпа. Кто из нас храпит более витиевато, интересно и заливисто? Итак, попытка номер 1. Ты готова? Да? Начали. Да, мне кажется, мне первого места не видать. А вот она чемпион.